Всем добрый день. Я сейчас жду мужа на главной улице. Он должен подъехать, он был по делам. И мы все вместе с ним, точнее все, нет, мама остается с дочей дома, потому что нам мастер, причем русскоговорящий мастер, пришел устанавливать наконец-таки фибру домой. Поэтому, слава богу, у нас будет скоростной интернет, и я смогу быстрее выкладывать видео. И, в общем, будет теперь все уже как должно быть, я очень рада. Так вот, мама с дочей остались дома, а я с мужем еду в китайский магазин, в Меркачину, потому что сегодня тот самый день. Если кто смотрел видео про Меркачину, знает, что нам давали такие билетики, с которыми будет розыгрыш, и можно выиграть машину, потом холодильник, ну или стиральную машину. У нас этих билетиков достаточно-таки много, поэтому я надеюсь, что, дай бог, чтобы мы выиграли машину. Вы знаете, у нас машины своей нет на данный момент. После аварии так и не купили новую, поэтому надеемся на удачу. Поедем туда и заодно покажу вам, как же здесь происходят такие, так сказать, акции подарочные. Ну что, мы пришли к Меркачине и сейчас будем проводить лотерею. Итак, вот так вот это все выглядит. Здесь стоят всякие другие призы, которые будут выдавать. Вот там коробка, куда билетики будут складывать, скорее всего. И вот они призы. Вот она машина. Вот он холодильник. Это вторая премия. И третья премия, вот эта стиральная машина. Вот так вот это все сейчас выглядит. Людей, как вы видите, не так много. Я думала, что будет много, но нет. Сейчас начнем. Просят что-то записать в книгу, данные какие-то контактные. Не знаю. В общем, посмотрим, что дальше будет. Сейчас будут выдавать третью премию. Они разрезают коробку, в которой находятся все билеты. Сейчас разыгрывают второй премии. No. Bueno, ahora primero. Toca más tiempo. ¿Ya? 013685. No. 013685.
Мы не выиграли. Ну ладно, ничего страшного. Жаль, увы, не знаю, кто выиграл вообще. Здесь никого нет из этих людей. Но, да ладно. Ну ладно, будем без этой машинки, зато купим себе когда-нибудь новую. Вот так вот это все выглядит. Никто из тех людей, которые здесь были, не получил эту машину. Ни холодильник, ни вот это вот. Не знаю. Они говорят, что вывесят... Надо? Ну. Они говорят, что вывесят огромную вывеску с номерами, чтобы люди, у которых есть эти билетики, может быть, они сюда придут. Ну, а если они не запросят их, наверное, я не знаю, куда они их денут. Может, сами себе потом заберут. Не знаю. Или потом повторную, может быть, будут делать. Неизвестно. В общем, никто из людей, которые были, не выиграл. Все такие, о, как жалко. В общем, не знаю, я думала, что будет больше чего-то разыгрываться, еще там вентилятор или еще что, но нет. Едем мы домой на своей пандочке, которую мы снимаем. Ничего страшного. Ничего страшного. Мы не унываем. Зато у нас фибра дома есть. В общем, такое приключилось с нами. Бали. Тот мужчина, который к нам пришел, техник из компании интернета, он зашел и говорит, а ты, говорит, откуда? Я говорю, ну я русская. Он говорит, а сразу, говорит, можем тогда по-русски говорить. Оказывается, есть и русские специалисты, которые работают в этой сфере интернета, и он там, я с мамой, с дочерью оставила его, они разговаривают, он там все им настраивает, сейчас расскажет, что как. Может быть, когда мы приедем, он еще будет там, может нет, но, по крайней мере, фибра у нас уже должна быть готова. Мы сейчас остались одни, я, моя мама и дочь. Мы пойдем на пляж. Хотела вам показать, как выглядит купальник на мне. Я одела свои вот шорты, ну, штаны эти такие, как бриджи. Вот он, купальничек. У тебя! И со спины, вот он, сейчас как-нибудь я попробую показать. Со спины он вот там вот открытый. У тебя в кармашке. В общем, со спины он открытый, вот видите, такие вот, но он очень высокий. Ну, так что мы пойдем на пляжик. У нас, кстати, облачно сейчас, но зато не жарко, поэтому можем уже выходить из дома, хоть еще и нет 5 часов. Так что пойдем немножко прогуляемся. Сейчас как раз ровно 4 часа. Сейчас вам покажем, если увидим что-нибудь интересненькое. Вот такая вот красота растет у нас в городе. Просто замечательные спелые гранаты. И оказывается, вот когда у них самый сезон. Посмотрите, какие грозди висят на деревьях. Прям так хочется их съесть. Жалко только, что их достать рукой нельзя. А на противоположной стороне как раз дороги находится вот такой вот виноград. Смотрите, он растет тихо, мирно, никто его не трогает. Какая красота и благодать.